Come up here. Let's have a little chat. Ничего, ничего так. Ты где играть учился, чувак? Не, ну это ты прогнал. Эх, Пивасиковы что ли? Да с амульком. С хорошим таким мясистым амульком. Кайф. Ну, сейчас я вам выдам. Чего я играть как следует не выучился? А от того, что облом. Я позвонил вам с телефона автомата. Я вечно ваш и буду вечно вас любить. А вы ответили, что вам звонить не надо.
Come up here. Let's have a little chat. Тряхнуть бы их нехило, чтоб гляделки открыли. Не, нельзя с ними по-хорошему. А сейчас музыка для души. Не хотят они по-хорошему. Они нас убивают, и мы их убивать будем, чтоб дошло. Ты где играть учился, чувак? Ничего, ничего так. Ох, и страшно на белом свете жить. И зачем я только из мамочкиного пуза вылез? Вот ведь люди, а? И что за создание? Хуже зверей, ей-богу. Даже тут. Тут задницу друг другу каждую минуту прикрывать надо. А они... Но ты оружие свое сначала спрячь. Нас утро погонит на пыль, на асфальт, как обрывки газет, ветер нас понесет. Никого не тревожит, что мы хотим спать, что мы живы, и пока никого не ебет. Вот так. А на пыльном стекле много правильных слов, и на нашем пути на стенах домов. Если друг это тот, кого можно убить, значит враг это тот, кого можно простить, поняв. Но хочется верить, что это пройдет, но когда и куда, непонятно. Хороший повод уйти, хороший повод уйти. Не, ну это ты прогнал. Не, нельзя с ними по-хорошему. Ни с армией, ни с долгом. Не хотят они по-хорошему. Они нас убивают, и мы их убивать будем, чтоб дошло. Хоть бы товар стоящий подбрасывали, растут не растет. Так ведь засада. То без шишек, то кашлючий. Эх, славно было бы сейчас ништяка какого-то толкового заточить. Дело было так. Один мужик говорит врачу: доктор, я совсем перестал спать. Вот только лягу, мне сразу же снится, будто я заперт в бункере со стаей кровососов. Так, бросайте траву курить, уважаемый. Пора уже образумиться, не мальчик все-таки. Воздержание, только воздержание от любых галлюциногенов вас спасет. А за доктора спасибо. Меня простого контролера так еще никто не называл. Вот это знато, чувак. Что-то не прет меня нынче погодка. Подозрительная она какая-то. И вчера тоже подозрительная была. И завтра 100% еще подозрительнее будет. Вчера на базе пшел мы точили. Позавчера мы тоже точили пшел. А завтра опять... Thank you.
Внимание, выдаю шутку юмора. Стоит как-то бывалый сталкер у третьего перекрестка и указатель читает. Направо, а на...